Посмотри, какой красивый дяденька, да? На принципе похож. Ну, ну что? Ой, ну, Сергей, Зин! ты вообще, конечно, вы вообще никогда не взрослеешь. Ну, Сергей, подожди! вообще. Да повзрослею я уже! Взросляк! Ай, так, ну в 13-й же, да? Да, 13. Ага. Ой. Ой, а когда отпуск, а? Все работаем. Работаем. Сколько можно работать? Деньги? Да деньги! Да деньги! Это же доллары! 130, курс 130. Так, мы теперь они санкции. Сергей, Молодец. Они подключают. Деньги, зло, так все говорят, кругом говорят. Деньги это зло, говорят, особенно кредит. Деньги портят лучших людей, хороших людей, прекрасных людей. Деньги ссорят даже друзей, великий ты злодей. Разве их скорее? Если деньги появились в кармане твоем, лучше сразу застрелись, чем так жить. Мы поймем, с ними можно подавиться безлужей игрой или даже обгореть в эмиратах зимой. из-за них ты навсегда потеряешь, что ты будешь жить как налоговый, как золотой. Ты платили не признай, ты просто долги. Если деньги забились, не беги. Деньги это страшная вещь, опасная вещь, ненужная вещь. Деньги нужно тратить скорее, ведь деньги это яд, так сверху говорят. Она же одна там поет. Если денег нет в кармане твоем ни рубля, значит нету и проблем никаких у тебя. Любит женщина тебя, не за твой кошелек. А потому что ты голодный, Сергей, как он. Не ударит тебя голод, смертельный заряд. Не нужен тебе газ, это все отключат. Ты не будешь и пьешь никакой суеты. А в один прекрасный день кто там? Хозяева! Все такие же, как ты. Деньги это страшное зло, и если их нет, тебе повезло. Деньги это грех, известно всем давно. Но money. Признал ты в коем зелень, леса, грибы, латы, евродулики, монаты, лёток, снеги, всё бабло, мы очень любим всех бабло. Слушайте меня внимательно. Если вам кто-то надоедает или портит жизнь, не вздумайте стучать мне, потому что мне чихать на это. Хранительница ключей.